На пахне з гарною зачіскою завжди готова допомогти. Наша гостя це психолог Наталія Шестак. Доброго ранку. Пані Наталі, Доброго ранку. ось нам якраз потрібна ваша допомога, тому що ми самі розбратися не можемо. Як сказати правильно дружині, що їй потрібно схуднути саме із таким проханням і з таким запитанням до нас звернувся глядач? Давайте ж послухаємо, в чому там проблема. Увага моя жена в останнє время очень сильно в вісі прибавила кілограм 15, мабуть. Їсть всякие пончики, пирожные, тортики. Ну вот, понимаете, в чем проблема? Страдаю это я. Ее фигура стала вообще необъятная. Я же не могу объять необъятная, как говорится. Вот я даже не знаю, как ее заставить похудеть. Ну и так, чтобы она не обиделась. Я ее все-таки люблю. Но не знаю, вот эти жиры, вы понимаете. я ну, мне же не вешать замок на холодильник, в что я Ну от з таким хвилюючим зверненням нам одно не наш глядач. я не зараз... вопрос что як намікнути знаю, що я не знаю, что я не знаю, от я не знаю, я не знаю, что я не знаю, что щоб не знаю, что я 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 Вот и развод. Давайте сразу с вами договоримся, что слово похудеть это плохое слово. Оно от слова «худо». Если мы своей постранять. жене правильно будем говорить Я хочу, чтобы ты похудела, это как бы пожелать точно не добра. Так. Значит, договариваемся, говорим про «похудеть». О, постранить. Угу. Постранить. Дальше. Однозначно мы услышали, что это потребность мужчины, но не женщины. Значит, если это его желание, значит, прежде всего, Пусть мужчины, хуже. берете ответственность за встранение жены на себя. Яким чином? Каким образом? Значит, во-первых, про эту тему говорим аккуратно и деликатно. Поверьте, какая бы родная женщина ни была, мама, сестра, а тем более жена, никто из женщин вообще не любит каких-нибудь указаний по поводу коррекции их внешности. О, вот. да. Поэтому мы просто говорим так, что это очень вредно для твоего здоровья. Ага, то так, так, так. берем здоровьем. Угу. Не внешностью, а здоровьем. Дальше. Ни в коем случае нельзя сравнивать свою дорожайшую жену со стройной фигурой ближайшей подруги. Тем Но более, разве которую что ты избавиться от этой подруги. Или от жены. Это точно. Дальше. Я уже сказала, что если это ваша потребность обнимать стройную жену, значит, немедленно включаемся в этот образ жизни вдвоем, uh -huh. имея в виду и муж, и жена вместе. Ну что это значит? Это покупаем билет на фитнес. Uh -huh. Вдвоем идем в спортзал. В фитнес-зале, ну вам... Гарантированно три тренировки в день, такие хорошие, где уже и, и вы, и она точно сбросит. Три тренировки в день? Не в день, в неделю. Дышды, в неделю, да? В неделю да. да. Гарантированно хорошие, такие профессиональные, три тренировки в неделю. Э, да, в неделю. Да. Кроме того, бассейн прекрасно. Если у вас не получается посредством или по времени, ну что, какой выход? Выходной день берем жену под руку и много гуляем по парку с романтическими разговорами. Что сейчас очень популярно? Велосипеды, ребят. Ну, велосипеды, ролики, коньки. Ну, столько много всего, что можно взять на вооружение. Вырабатывается адреналин. А что делает адреналин? Адреналин сжигает жир, Ага. Между вами возникают ну, совершенно другие отношения. У вас много общих интересов. Только вот сейчас, да, да наоборот, сейчас был за этой больше людей, адже, ну пару конечно. Так проводит они проводят больше часов разом, больше э, стоит размов, тем для размованы, больше разважаются, занимаются спортом и таки же все мы такое же если. Конечно, плюс. конечно. Ну, так, вся эта таинственная методика, знаете, вот все хорошо, да, но ну, вот, представьте, вот, вы там попахивает, дорогой, я кушать хочу, смотрите цветочек какой красивый, я ролики взял, я есть хочу, а давай еще погуляем, может это какая-то Поговорить, Смотрите, хоть как то что такое, обозначить что-то. Что такое еда? Еда это прежде всего удовольствие. Давайте это удовольствие займем, заменим каким-то другим удовольствием. Пускай это будет любовная, интимная близость. Хорошо. Пускай это будут те же коньки или те же ролики, хорошо. Пускай, если вы вообще время свой выходной день э, у вас было принято. Интимная была принята, на роликах тоже должна помочь. Вообще великолепно, прекрасный, прекрасный адреналин. Вот и адреналин. Да, все вместе, да. И про холодильник или что-то вкусненькое там точно будет, ну не так, вспоминаться, а может и вообще не вспоминаться. А еще, если, например, дружина любит готовить смачно, богато, и если человек також любит гарно поесть, то Раньше они не, не догадывались, что от этого люди полны. Ну, смотрите, я уже озвучила, что еда – это удовольствие. А, кроме того, если люди привыкли действительно свободное время проводить за обильным а, застольем перед телевизором, это какой-то конкретный образ жизни. Значит, немедленно нужно внести что-то новое. Ну, например... Моя идея: давно не делался ремонт. Вот как-то было не до него. Так. Вот просто взять, взять на вооружение, что дорогая, вот давно мы его не делали. Давай вот в конце концов начнем. И вот то, что давно хотелось сделать и никак не начиналось, угу. оно вот как-то очень охватывает все мысли. И как-то вот точно желанный ремонт или там э, желанные обои в какой-то комнате, они э, как-то перетянут э, то, что в холодильнике. А если ремонт на кухне, то не, нет кухни, нет еды. Ну, наверное, наверное где-то там, да. Кроме того, дорогие мужчины, в качестве ответственности за стройность жены на себя, uh -huh. я вам просто рекомендую: вместо бутербродов по утрам, вот просто научитесь делать что-то очень вкусное и полезное. Например, овсянку э, с фруктами и свежевыжатый сок из грейпфрута. И вот, представляете, вы это делаете сами с улыбкой на лице, приносите жене, и вообще тут ни слова, ни намека на построение. И еще ранку. Да. Это же просто идеально. Да. Паня Наталья, как я категорично не можно женщине натякать, что ей нужно сходнуть? Ну, во-первых, прямо, вот так вот. Ты толстая. Так, Моя ты ж мой сладенький бегемотичек, наверное, тоже нехорошо, да? Ну, один раз пройдет, второй раз пройдет, потом да. она начнет понимать, что ты на что-то намекаешь. Так и это хочешь это ее молодой. переделать. Да, и с ваш кем, вашу кем вашу. ты ее сравниваешь? А идея должна быть такова, что, дорогая, я тебя люблю и стройной, и, и не стройной. Ну, понимаешь, вот в более Но стройной стройном лучше. виде ты более идеальная. И самое главное, дорогие мужчины, если вы любите свою жену, если вы говорите, чаще комплименты, а не упреки. Uh -huh. а ради вас она будет стараться подстроиться по тот образ, который вы хотите в ней видеть. Ну, дивно. А хіба это не говорить про что-то другое? А там, тобі тебе потребно і и такие Адже він повинен должен любить и и полную, там, например, мане и и худ, худой. Может, Можливо, там какая-то причина набагато глибше. глубже? Смотри, ты говоришь, он же должен ее любить. Он никому ничего не должен. Он так. хочет. Вот надо идти от того, что я хочу. Я хочу, чтобы около меня была стройная, красивая жена. Это настоящее желание. И если он будет жить против настоящего желания, в семье начнутся проблемы. Поэтому, если действительно ему не все равно, ведь не каждому человеку нужна стройная жена. Кого-то устраивает и такая, какая есть. Так и, и проблем нет, -то и да. То есть на вкус и цвет товарищей нет. То есть женщине не варто ображаться, когда человек вот ей так дуже деликатно натягает на то, что ей вот, ему бы хотелось, чтобы она выглядела даже иначе. Это, его, это его ощущение. Он при этом будет более счастлив. Если она его действительно любит, она прислушается к к этому. Просто рекомендация заключается основная в том, чтобы это не было грубо. Все-таки мы женщины, мы любим с нами деликатное, аккуратное обращение. И поэтому, если тебе вот в лоб говорят, что ты, как ты говорил, Сладенький бегемотик. Сладенький бегемотик. Ну можна улибнутися, але потім то та складіньке бігімотік. А потім становиться... сісти і з горя, то все заїсти пампушками, да, да. капкейками і всім да, іншим. Тому що вони не любить і простал світ в два рази больше, ніж був. Зрозуміло, пані Наталя, давайте ось коротко підведемо пісумок. Якщо ви хочете затягнути ваші і вашій дружині, що їй потрібно дещо схуднути, це потрібно робити дуже-дуже обережно, з любов'ю, натякаючи, що мені би хотілося бачити тебе більш трункою, тому що це в першу чергу твоє здоров'я, а воно Ваш виши Давай разум ходить на фитнес, давай разум, э, кататься на роликах, на велосипеде. Еще хочу вспомнила замечательную рекомендацию. Дорогие мужчины, немножечко разрешается хитрить. Uh -huh. Отправьтесь на шопинг, выберите красивенное платье, но только купите его на размер меньше. Ну, как, как будто вы ошиблись. Под это платье. Вы, искренне, знаете, что мужчины туфли. знают размер жены, да? Ну, схитрите. да. Купите туфли и купите красивые аксессуары, чтобы уже как бы что-то из этого комплекта уже есть. И вот поверьте, она сделает все для того, чтобы в ближайший поход в театр все или в гости точно. втиснуться в это платье. И не втиснуться, а войти. Я с вами абсолютно погоджуюся, спрацюю на 100%. Дякую вам за ваши рекомендации, за то, что мы все ось так покроково пояснили нашим глядачам и чоловікам. Ну, тому ж прислушивайтесь до наших парад.